Заветном Христовом Воскресении Мальманута Хада. Радость, полная разнообразия, движет мною сегодня. Да повторю слова пророка. Все день сотворенный Господом. Придите ликовать и радоваться в этот день. День, которому не было подобного прежде, и не будет после него другого подобного ему. Это праздник великий, краса и гордость всех праздников других. Это радость великая, подаренная сегодня церквам. Приди с миром день новый, в котором прекратилась власть тьмы. Приди с миром день, не похожий на позавчерашний, и прекратится власть ночи древней. Приди с миром день светлый, несущий прекрасную весть. Приди с миром утешитель заблудших, увеселитель опечаленных, собиратель рассеянных по земле, приближающий удаленных, радующий стесненных, придающий храбрость ужаснувшимся, сеющий добрые семена в слуху учеников. Приди с миром день, не имеющий вечера, и утро радостное, не опечаленное закатом дня. Приди с миром день, который не настигнет смерть, воскресенье, в которое не случится падение. Приди с миром первенец дней, и оба мира украсятся даром твоим. Смерть пала ниц, а жизнь вознеслась. Ад запер, крещение открыто. Левая рука пуста, десница гремит, как гром. День позавчерашний был поглощен пастух, и разбежались овцы. Сегодня убежали волки, и возликовала пастух. Позавчера Иуда получил взятку. Каиафа правил, как царь, им послушали. Нанания осуждал, книжники возмущались. Пилат сидел. Господь наш поклонился в толпу. Андрей сбежал, Шимон отрекся, Йоханна удалился, Тума спрятался, Яков изумился, и все ученики во все пределы удалили. Сегодня же Каиафа посрамлен, знание отрицает, Иуда удалился, злато презренно, книжники не ведут речей. Главы собрания прячут лица свои. Левии укоряют друг друга. Пилатус удивлен. Мятежников и стражей нет. Собрание волков разбежалось. Пастух говорил с овцами, а пастух учуяла запах его и заволновалась. Марья ликует. Соломия счастлива. Магдалена несет благую весть. Ученики подняли голову, апостолы вышли из укрытий своих, Шимон и Йоханнан побежали к могиле, Матфей и Бартоломай ликуют в радости, Андреус и Яков забыли печали свои, Тума признан, Пилатус восславил, дорога к могиле, как трубный глаз, а Голгофа замокла. Ушла печаль на левую сторону, а тишение встало обескуд. Врата могилы свалим на чердок убиенный. Здесь под один глаз и скажем: смерть, где твое жало? А где твоя победа? Сегодня почуяли мзду стражи и сказали: это ученики похитили его, когда мы спали. После же был он увиден Марием Магдалиной и другими, и уже открытые лица апостолов говорящих, знаем же, что Христос восстал из мертвых и более не умрет, и смерть не властна над ним. На эту же радость мы призваны, на этот праздник приглашены, обнимем же друг друга с любовью и поцелуем с приязнью, пожелаем мира друг друга, мира без лукавства, без лицемерия, мира не от противного учения, мира не от Искариота, получившего виселицу воздаяния. Мир, который послал Спаситель на сон апостолов горниц,
Мир с вами соборный, мир же есть прекращение старой вражды, ибо к миру мы призваны и ради мира собрались, как делаем обычно каждый год. Воскресение вам и жизни во Христе. Господь освободил нас от смерти, из смертных делом бессмертными, из сынов Адама христианами, из земных небожителей, из имеющих низшую душу духовную, вместо язвлящих сделал нас спокойными, вместо мятежных безопасными, вместо гневных приятными, вместо проклинающих милосердными, вместо дерзких кротких, вместо чванливых скромными, вместо высокомерных мягких, вместо угнетателей, принимающих милость, вместо блудных постящихся, вместо пьяных воздержанных, вместо наглых скромных, вместо ленивых усердных, вместо грешников праведных, вместо плохих справедливых, вместо злых добрых. Возлюбим же друг друга от всего сердца, ибо к этому миру мы призваны, о возлюбленные. Ударяйте в ладони. Славьте величаво, возвеличивайте в Господе. Славьте сегодня того, кто восстал из мертвых и воскрешением своим воскресил всех нас. И как разбойнику одного с нами рода обещал, сегодня же будешь со мной в раю, то и мы вместе с ним удостоимся принять преображение его небесное и стать сопричастными царству его небесному. Аминь. Дарья Марин, Амух Паддиша, Масидбие, Штам. Барх я мар эта кадишта ушат эсбиешта. Барх я мар рахил кадиша. Барх бабуата мешришане. Маха вакаду лика бафлельтис. Тот я мар эдата умелуш бидату хутра дштама. Барх я мар бар дубья мешахсая. Мар эсхака бисхолба. Ушедин я мар дэ кахну тамлэ култа. Мазид алхайю я мар дштама. Аминь. Аминь.